Inladani žultvogiok, Karpatojaro, Modervogiok, Emmetem Sulganui, Marcius, Nordsudikam, Keitizarhusonke TV. Nes vengerska semi, slovatska vengerska, taip sakant, semi, dar sužyzvėt žolna Zakarpatė užgaradė, tapo vengar mano slavačka. У меня даже в голове не было, чтобы я, ну, уехать, Я даже об этом не думал. Я шел на, на фронт, увидел, что как люди страдают, ну, и воюют. Женщины, дети, скажем так, просто вариантов не было. По соображениям совести, так сказать. Пришел в военкомате, было куча народу, все пришлось попросить товарищей, чтобы помогли, потому что там ну, одних брали, одних не брали, но вот мне помогли. И первый день отправили нас. Ну, мне страшно было, Я как бы был готов к этому. Сначала были в Донецке несколько месяцев, а потом нас отправили в Харьков, в Харьковской области, под, почти под самой границей. Буквально. Но сначала, как приехали, вот в селе было буквально каждый дом был разбомблен ну, ракетами. Буквально не оставалось, даже не знаю как люди потом придут на что. Люди оттуда уходили, оставляли животных. Ну, в общем, такое. Отпускали коров, отпускали э, гусей, так как не могли забрать с собой. Села практически немного оставалось. Там и люди особо так и, скажем, не жили, а там, а там после этого вообще там, я даже не знаю, там, нечего останавливать. Все, наново надо строить. Мы когда были вот на позициях, вообще так относились всем одинаково. И Никто не отличался ничем. То есть, если человек э, мусульманин или другой веры, э, все, допустим, придерживаются. Человеку надо там помолиться, он молится. И ну, Все относятся к этому с пониманием. Закарпатский язык там такой довольно интересный, и многие даже там с Киева, и с Харькова и, и с других районов не понимали э, некоторые слова. Мы так, ну, как бы прикалывались с ними, но потом они потихоньку начали тоже уже с нами так разговаривать. и Было интересно, ребята, они уже как бы тоже старались отвечать <laughs> так же, хоть ломано, заметно, <laughs>, что не то, да. По рации там они, допустим, русские вообще не, не, по-закарпатски, допустим, не понимали слова. А мы там в некоторых моментах еще говорили по венгерски это был вообще, наверное, шок, потому что рации все прослушивались. Харом были потери, взорвались на мине, попались одни, попали в засаду. Хорошего было мало. Конечно, переживать тяжело, да, немножко как бы подрывает боевой дух, но люди держатся как-то. Большинство в коллективе все как-то дружим. Так, провел с ними немало, скажем, времени и привыки и друг друга выручали и помогали. И вот это все возле моего окопа. И куп выдержу. Победу я верю, конечно, это сто процентов. А как быстро закончится, я не могу гарантировать.